Итак, камин мы будем строить вот с такого необычного кирпича. Значит, вот он такой состаренный под камень. Да, видите, вот он такой весь неровный. Да, края у него такие всякие разные интересные. Значит, вот один кирпич заказчик взял 90 штук кирпича такого графитового цвета. Ну, на видео он как бы немножко белым таким, да, иногда кажется. Но в основном он, в принципе, вот, да, вот видно тут. Он графитовый, да, такой темно-серый цвет. Вот если сравнивать с белым или желтым, он сразу отличается. И основной кирпич тоже такого же плана. Он будет такой вот, ну, беловато-желтоватого такого цвета непонятного. Тоже также застаренный под камень. Это кирпич белорусского производства компании Рубль Эко называется компания. У них есть разные виды такого вот и всякого интересного кирпича. Этот кирпич имеет марку прочности 400, то есть он не керамический, он сделан из породы, из горной породы какого-то там песчаника. Я, если честно, особо не вдавался пока в подробности, не изучал. Вот, ну вот что-то такое интересное. Да, вот такой вот светлый, значит, и графитовый. Ну, шамотный кирпич там тоже закуплен для топочной кладки. Ну и вот здесь мы уже так прикинули, как будет он стоять, этот наш камин, постелили гидроизоляцию. Сейчас первый ряд, как обычно, будем выкладывать. Сравним все диагональки, проверим, чтобы все было красиво, сделаем уровень. Ну и дальше уже камин пойдет расти. Значит, этот кирпич на глину ложить не будем, потому как он не керамический. Ну и термосвойства глины и этого кирпича совершенно разные, поэтому мы будем его ложить на раствор. Значит, камин будет стоять вот здесь, возле стеночки вот этой. Эта стеночка является же и дымоходом, то есть дымоход уходит туда наверх. Решили с заказчиком его, точнее, заказчик захотел его не разбирать, оставить как есть. Значит, вот это отверстие от печки, которая здесь стояла до этого, мы его, скорее всего, будем закладывать и делать отверстие где-то повыше под балкой, чтобы нашему камину было легче работать, потому как, камины с таким выходом не всегда работают как положено идеально, да, будем стараться, чтобы все это было красиво, потому что дверки здесь не будет, будет камин открытый. Вот, вот что-то такое необычное, интересное у нас должно получиться. Следите за видео, будем смотреть, ложить, рассказывать что-то подробное. Пока вот начинаем первый ряд и погнали.